Давно хотела посмотреть, как наш кот будет реагировать на валерьянку. Купила корень валерьянки, ну, чтобы не на спирту было. Сейчас распакую. Ты тоже будешь? Смотри, кот, это валерьянка. Сейчас вот рядом. О. Сейчас порядочком села. Кот тебе что, уже штырит, что ли? Насыпай этот валерьян. Стал его сжирать, слушай, этот корень. Так, Пушок захотел пить после корня. Пьет его настойку из-под крана на кухне.